полный крафт. Я не поэт, но чувствую спиной, что ты меня в поэты записал. На крафтовой бумаге и вручную чернильной ручкой. Чернила спешили купил на сайте магических чернил. Из трав ночных вербены, лоха, лесных семян и смол. И свечи очередно возжигая, вороньи, обережные, чтоб путь мой был спокоен. В них подорожники, тимьян, шалфей, крапива и жабьи, таволга и мхи, и верески хранят всю силу для меня свою, всю силу леса. И розовые, безусловно, что с лепестками роз, жасмина, алы, несущие любовь твою. Все слеплены вручную из пчелиных восков, искрят, горят, сверкая. Ты заживо вписал меня в аналы мертвых, поэтов мертвых, но любимых. Как жаждешь ты оплакивать до смерти своей мой образ рыцарем печальным у окна без страха и упрека. Поверь, я не хочу поэтом быть и членствовать с почетом в собрании почивших в бозе. Поэтом я могу не быть и гражданином, собственно, не обязана. Полный крафт.